Снимаю видео по моей машинке. Там было видео, что машина дымила. Вот, 1.07 я сдал ее в ремонт. И только 29.07 мне ее вернули. Сделали что? Комплексный осмотр. Это все мелочи. Замена ГБЦ. Хотя говорили, что еще меняют и поршня, и шатуна, и вкладыши. А тут что-то про это ничего не написано, я что-то не посмотрел. Да, вот первый раз мне сказали про колодки и диски, я так не смотрел. То есть до этого все молчали, а сейчас, когда отдавали, вот даже поставили печать. Такую. Да, хотя им видео давал, что машина дымит. Вот написано: на момент обращения жалобы на дымность не подтвердилась. Ну ладно. Вот эти арки у меня отклеиваются уже. По 2 раза переклеивают их. Короче, отдали мне машинку 29.07.19 года. Вроде бы как все сделали. А так долго, потому что, говорят, у них не было запчастей. Ну, сделали. Сделали. Но на следующий день у меня выскочила ошибка двигателя. Так как ошибка двигателя — это распространенная болезнь ВЕСТ, если кто знает, кто не знает. Раньше у меня выскакивали ошибки там, но она выскочит, потом погаснет. Или там в течение дня, или на следующий день угасла. Эта ошибка не пропадала. Вот я 1-4 числа опять загнал ее с ошибкой этой. Что они тут делали? Комплексный осмотр. Вот что появилось у них. Код ошибки 00. Так, расположение распредвала. И опять же про колодки, про диски эти. Короче, ошибка распредвала. Или фаза газораспределения, что они там рассказывали. Факт то, что ошибка не исчезала. Я так понял, что они ничего не знают, что с ней делать. Но что-то она у них пропала, или они просто удалили. И они мне машину отдали 4 числа. 4 числа машину отдали. Сказали, там все почистили. Что там чистили, если ГБЦ меняли, не знаю. Чистили, проверяли. Я 4 числа пришел ее забирать. Забрал. Но не выехал даже за пределы станции. Опять она выскочила прямо там. Обратно ее отдал. Вот 4 августа обратно я ее там же и оставил. Опять они там что-то чистили, делали. Опять та же ошибка не пропадала. Заменить фазорегулятор написали. Сказали, заказали, будут ждать. Вот она опять до 9 числа они мне ее отдали. Сказали, что сделали. Ну, пока ошибка не проявляется. Сказали, что не должна. Не знаю, что они там сделали. Но что-то они там сделали, что она не появляется. Хотя надо заменить фазорегулятор. Ошибку вроде выбивал он. Что с ним делать, я не знаю. Но факт то, что они тоже не знают, что с ним делать. Они там чистили, проверяли цепи какие-то, масло проверяли, давление. Но факт то, что не знаю. Ну что-то сделали. Что сделали, не знаю. Сказали, будем надеяться, что не выскочит. Я скажу честно так. Я жду, чтобы выскочило. То есть это будет 3-е обращение по этой проблеме. Хочу избавиться от этого авто. Достало вдребезги. Вот такое вот новая машинка. Это вот мне вот эта куча бумаг собиралась за месяц простой у дилера. И месяц, что я ее не видел. И вот кипа бумаг. Ну, вроде пока ездит. Масло, не знаю, еще проехал только 1000-1500, наверное. Масло не смотрел. Ну, смотрел, но вроде пока стоит там, особо не падает. Не знаю, посмотрим потом. Оно обычно, когда новое заливал, оно 1002 почти не уходило, а потом начинало уходить. Ну, сейчас посмотрим. Такие вот дела. Все, спасибо.